Сейчас мы будем наблюдать. Так, прошло уже, давайте с самого начала, уже партия давно идет. Так, Александр Храб играет черными. Так, ферзевый гамбит, славянская защита. По-моему, система Шлёхтера называется, когда слон выходит на поле g7, агитируется за черных. Давайте я наконец перемещу. Сразу не успеваю тут ничего говорить. Так, только что произошло? Ой. Слон берет g6, понятно, просто размен. А король-то в центре у белых остался. Да, нашелся промежуточный шаг. Черные не обязаны были брать сразу слона. Так, белые перекрылись. Так, на g2 съели черные. Висит ладья. Что делать? Рокировку? Так, и слон висит. Так, интересно, странно. А почему белые не съели слоном пешку с шахом? На h7 или на f7? Промежутки-то были? Надо было, конечно, белым этого пешки съесть слоном. Зачем же просто так его отдавать? Ну, пошли белые теперь атаковать. Хотят сыграть h5, скрыть вертикаль h. Для атаки ладьи. Так, что делать? Так, надо немножко собраться. У белых 4 пешки, у черных 5. У черных лишняя пешка. Черные хотят просто уйти в окончание. Ну кто же даст? Ага. Ладья напала на ферзя. Ферзь уходит, пара ладей как минимум меняется. Ну что, меняться надо, я думаю. Потом, кстати говоря, где-то еще на h5 пешка все-таки зависает, между прочим. Сейчас чем брать? Если брать ладью, на h5 можно будет съесть. Почему нет? На самом деле. Съели ферзем, не хотят отдавать пешку. Но сейчас, в принципе, можно сыграть g5. Наверное. Так. Для того, чтобы там полностью закупорить игру, но черные... Ой-ой-ой-ой-ой. Белые зевнули ладью. Ну, на этом партия завершается. Нет, не завершается. Ну, сейчас мат в один ход просто черные ставят. Ну вот, собственно говоря, и все. Так. Давайте вернемся с самого начала. Тут так быстро проскочил, даже не успел ничего сказать. Потому что, в принципе, я не успел ничего сообразить, что тут произошло. Ну, просто развитие, да, было. Черный вывод слона на f5. Не знаю. По-моему, какой-то подозрительный ход, на самом деле. Слон попадает под темп, но вот приходится отступать как-то. Не знаю. На самом деле я не знаком хорошо с этой системой, но мне кажется, что слону на f5 делать особо нечего. Съели. Ну вот сейчас, в принципе, слон пристроился. А что будет, если f3 и e4 где-нибудь в дальнейшем? Так, ну это слишком сказочно, да? Там потому что где-то зависает конь со слоном. Так, минутка. Конь вышел. e4 напали на этого слона. И не стали убирать черные слона назад. А они сначала сыграли e5, а если тут съесть? Съели здесь. На. Вот оно что. Интересно. Съели. А если брать слона? Минутку. Вот e5, да? А если слона съесть? Съели здесь. Съели тут. Елки-палки, какой же я дурак, бля. Черные на коня напали. Да. Долго же мне пришлось соображать, конечно. Висит конь. Так. Так, а если конь... Можно было слона съесть, съели здесь. Тут висит с шахом. Съели здесь, съели тут. Ну и что получается? Съели. Съели. Так, ну тут шахи какие-то, да? В общем, у черных атака. Да, но сильный ход нашли черные тут. Белые не нашли ничего лучшего, как отдать коня. Здесь нашелся такой шах. Ушли. И черные съели на g2. Конечно, надо было слоном съесть пешку на h7 в промежутке. Но дальше мы видели, что произошло. Так, ну ладно. Уже начался второй тур. Ага, скоро начнется. Ну что ж. Теперь мы готовы. Саня Храб белыми. Против него Матросов Игорь с рейтингом 2742.
Так, ну интересно. Ну что ж, поехали. Так, защита каракан. Угу. Белые вывели коня. Да, не стали играть d4. Ой, как быстро они играют. Так, получается какой-то разменный вариант. Съели. Так, белые укрепляют пункт Е5. А зачем? Неужели не было других ходов? И пункт F2 укрепили. Понятно. То есть там где-то ферзь b6 был ход. В случае чего, да, сразу нельзя было выводить слон на e3, потому что... А почему, собственно говоря? Боялись вывода ферзя на b6? Так, ну ладно. Белые развиваются, черные не делают рокировку, выводят ладью на вертикаль. Зачем? Опять же, не ясно пока. Для чего ладья вышла на c8? Неужели это было так необходимо? Белые взяли блокадное поле d4. Черные напрягают пешку e5. Так, ага, грозит взятие слона на d3. За черных белые укрепляют пешку. Ну, вроде бы нормальная позиция. Сейчас где-то у черных есть план, может быть, на движение пешек в дальнейшем после рокировки. А они не хотят рокировать. Так, вывели ферзя черный на поле b6. Опять же, у меня вопрос, зачем? Напали на пешку? Ну и что? Она защищена. Так, что-то мне кажется, что у белых просто лучше сейчас. Но с другой стороны, а что делать? Атаковать пешкой h. Хорошо. Тараним. На c4 хотят черные, видимо, поставить ладью. А белые укрепляют ладью на d4 своей ладьей. h5 ведут атаку. Белые хотят сыграть ферзь h5, а потом что? Опять же, потом непонятно. Ладья на h4 встать не может, будет размен. И на b2 висит. Ну, не то чтобы прям сильно висит, но ферзь белый с e2 уйти не может. Так, белые задумались. Так, ну а что делать? b3. Решили ладью прогнать. Вот оно что. Они все-таки хотят завладеть пунктом h4. Сейчас, если черные берут, белые берут ладьей. И белые готовы отдать пешку на c3. Для белых главное перевести ладью на h4, а ферзя на h5. Взяли все-таки пешкой. Значит, не захотели жертвовать. g4. Такой подрыв. Ну, в принципе, белый король пока вне опасности особой. Больше опасности черный король. И поэтому на движение пешки от белого короля все-таки более опасно для черных. Съели. Так, теперь есть переводы ладьи по третьему ряду, я хотел сказать, но не получается. Черные уже поставили ладью на c3. Ну, белые тогда переводят ладью на h1. Все-таки хотят вот так вот внедриться. Надавить на пункт d4 черные пока не могут. Так, ну можно, конечно, ладью поставить на a2, ой, на c2, то есть, за черных. Но опять же, непонятно, что он там будет делать. А белые вот так вот перестраиваются. А, вот оно что. Размен. Ну, ладья h2, мне кажется, будет ход. Или ладья h3, скорее всего. Ладья h2. На ладья h3 там ладья c3. Так, ну и теперь что будет, если мы просто сдвоимся? Будет шах на e4 с разменом ферзей. Устраивает ли белых размен? Мне кажется, да. Почему? Потому что на e4 пешка будет слабая. Ладья пойдет на h4 и нападет на пешку. Но у черных будет своя игра. Они смогут напасть на пешку а2. Или сыграть ладья e1, защитить пешку на e4. Так, ну грозит размен ферзей. Что же делать? Может король g3? А что еще грозит? Висит пешка на а2. Ух ты. Вечный шах хотят сделать. Белых устраивает ничья. Понятно. Ну да, тут все. Сейчас ферзь пойдет на h4, на d8. Ну, хороший ресурс нашли белые. Они пытались атаковать в этой партии, хотели поставить мат где-то. Но черные защищались хорошо, и белые не нашли ничего другого, как ставить вечный шах. Но черные хотят выиграть. Они не берут ладью. Очень интересно стало. А если ферзь h4, там ферзь e4 все равно будет шах. Но ведь белая ладья более активна. Она первая нападет на пешки черных на ферзевом фланге. Ладья b8. Так, время остается у белых 46 секунд, у черных 58. Так, ну если белые... Так, ну все правильно. Белые настаивают на ничьей. Они все равно хотят отдать ладью. Король f8. Ну тут главное, если черные не хотят ничью, то главное им мат не получить. На король f8 не будет ли чего-нибудь? Так, король e7, там ферзь g5 шах. Не хотят. И там на d8 внедряются черные фигуры, поэтому черный король ушел на g7. Снова шах. Ну да.
Настаиваю все. Ну, тут ничья, конечно, надо соглашаться на ничью. Это сейчас будет ничья повторением ходу. Да. Конечно, начало партии меня просто чуть не убило. Не так быстро играли, я просто не успевал ничего соображать. Ну все. Давайте посмотрим, что там на других партиях. Это мы пока партию закрываем. Так, ну все, готовимся. Партия третьего тура. Саня Храп черными против Ксен Пиппа с рейтингом 2568. Так, сейчас опять у нас будет, видимо, очень быстрая игра в начале партии. Так, пока игра не начинается. Я надеюсь, что это не мой интернет потупливает, хотя все может быть. Так, почему-то партия не начинается. Это странно. Может быть, кто-то просто вышел из турнира и, может быть, Саня Храп получил плюс? Может быть такое? Нет. Время должно выйти. В чем дело? Давайте еще раз. Ой, ничего себе, белые сыграли А3, Е5, Б4. Так, дебют Сокольского получается. Ну, ход А3 меня сначала испугал, ну понятно, да, это белые так хотят с пантелыку сбить черных. Ну, черные просто развиваются. С6, поставили противодействие белому слону по диагонали пешками. Конь F3, конь B6. Ну, где-то, видимо, намереваются все-таки сыграть D5, но зависает пешка на E5. Нельзя играть D5 черным и захватить центр по полной. Белые захватывают пространство на фланге. Так, слон G4, E4. Так, позиция приобретает такой замкнутый характер. Но черные не хотят терпеть замкнутого характера позиции, они хотят атаковать. Видимо, хотят прорываться путем F7, F5. Конь G4. Ой, конь G5, извиняюсь. Так, а белые атакуют на ферзем фланге. Ну, не знаю, правда, что, собственно говоря, чего добьются белые, даже если сыграют E6. F5. Ну, вот белые, черные провели свою генеральную линию, провели F5, открыли вертикаль для ладьи и отступили назад. Почему? Почему отступили назад? Ну, хотят поставить коня на F6, наверное. Ну, тогда ладья будет тут как-то скованно стоять. Они сразу просто убрали. И слон на F5. Так, размен в центре. Центр открылся, слон черный заиграл. В полную силу подвисает пункт G7. Но черные могут всегда сыграть слон F6. И разменяться слонами. Так, А6. Вот такое ослабление фланга допустили черные. Не знаю, как к этому ходу относиться. Может быть, не стоило так играть, а в случае хода А6 просто сыграть b6. Последовало b5 и c5. Так запирает центр, точнее фланг черный, но на d6 возникает слабая пешка на полуоткрытой вертикали. И сейчас, если черные, белые смогут этот пункт накрепко взять, то у черных будут проблемы в эндшпиле. Так, я тут не успеваю, тут партия уже дальше прошла. Так, ну и все-таки пункт d5 белые прихватили. Так, не дают черные пешки продвигаться. Так, я догнал соперников. Так, теперь мы наблюдаем партию в реальном времени. Конь занял позицию в центре на d4, тем самым прикрывая собой пешку d6 от нападения оладий. Уже неплохо. Так, но белые хотят коня разменять, черные не дают. Черные связывают коня на f3 и просто так не дают разменяться. Ну, сейчас, видимо, все-таки последует размен. Или, может быть, уйти? Нет, размен произошел. Ну и, наверное, по вертикали Е как-то надо играть. Нет, черные нашли слабую пешку на А5 и хотят ее уничтожить. Опа. Ну, мне кажется, что у черных, ну, могут быть неплохие перспективы, связанные с проведением проходной пешки по вертикали А. Слабая пешка на c4 и пешка на b6 тоже не блещет на самом деле, если получится прогнать ферзя с 6-го ряда. В общем, если получится прогнать ферзя от защиты пешки b6. Но черным пешка на b6 не нужна, им нужно провести проходную А. Так, что делают белые? Белые защитились на c4 и начинают атаку на королевском фланге путем надвижения пешек. Так, черные усилили ладью. Где-то возможно вторжение по 7-й горизонтали, но у белых тоже возможно вторжение. Ладья e7 зависнет на g7, но там будет ход ладья g8 с защитой пешки. Так что не факт, что белые смогут добиться прогресса при атаке, а вот слабый король белых тут может все-таки сказаться. Мне кажется, что в данной ситуации белый король уже чувствует себя гораздо хуже, чем черный.
Потому что от него вот так вот резко двинулись пешки, по диагоналям возможны шахи. Так, ну на ладья e7, ладья g8. Сейчас грозит какой-то ход... А, кстати говоря, зачем? Ладья g8, там был ход ферзь b2. Так, неужели опять ничья? Да, ну, видимо, белые согласны с тем, что король у них стоит хуже, и они форсируют ничью. Путем вечного шаха. Ну что ж, опять ничья. Так, уже ничья? Да, уже ничья, повторением позиции.